Подписчикам привет! Сегодня фильм «Пока ты спал», 1995 год. Авторы сценария Дэниел Салливан, Фредерик Лебоу, режиссер Джон Тёртелтауп, в ролях Сандра Буллок, Билл Пулман. Бюджет 17, сборы $182 миллиона. Сюжет. Девушка Люси, служащая чикагской электрички, мечтает выйти замуж за красивого парня, который каждый день проходит мимо нее. Однажды его толкают на рельсы, и Люси спасает его. В больнице ее принимают за невесту Питера. Он находится в коме. Она знакомится с родственниками Питера и с его родным братом Джеком. И только один дядечка Сол, сосед родителей Питера, знает ее секрет, что Люси вовсе не невеста Питера, но он не собирается ее разоблачать, а наоборот уговаривает ее выйти замуж за Питера. Но пока Питер спал, Люси и Джек полюбили друг друга. И вот долгожданная свадьба. И вдруг невеста говорит, что она против этой свадьбы, что она любит сына, но не этого, а Джека. Из сироты я превратилась в дочку, внучку, сестру, друга. Я спасла тебя на рельсах, но на самом деле это ты спас меня. Ты подарил мне семью, а у меня давно ее не было. Пусть это было недолго, но я навсегда вас полюбила. Мне очень жаль. И Люси покидает церемонию. Вот этот монолог, наверное, отображает суть фильма, что главное – это семья, взаимопонимание и теплота. Ведь все могло развиться по другому сценарию. Например, кто родители Люси, кем работают, а кем работает сама Люси. Она бедна. Нет, она не подходит нашему Питеру. В корейских сериалах все бы именно так и развивалось. На следующий день она сидит в своей каморке на работе, пассажиры кидают монетки за проезд, и вдруг вместо монетки падает обручальное кольцо. Она поднимает голову и видит Джека и всю его семью, кроме Питера. Он делает ей предложение, все счастливы. В финале Люси произносит: «Я должна была выйти замуж за Питера, а вышла за Джека. Слава богу, отец был прав. Жизнь – это коварная вещь. Но самое главное, Джек подарил мне штамп в паспорте, и медовый месяц мы провели во Флоренции. Можно сказать, он подарил мне мир». Питер спрашивал, когда это я успела полюбить Джека. Я ответила: «Пока ты спал». Фильм мне всегда нравился, и я даже не могу объяснить, почему. Я с опаской бралась за него, потому что я не знала, о чем я буду говорить. Сюжет не насыщен событиями, все построено на чувствах, переживаниях героини. Фильм, безусловно, женский. Почему? Ну, во-первых, Люси хотела выйти замуж. Все девушки, достигнув определенного возраста, хотят выйти замуж. Даже не сколько выйти замуж, а просто хотят родить ребенка. Во-вторых, все хотят, чтобы жених был красив, умен и богат. У Питера Каллахена все это было. Ну и в-третьих, выходишь замуж не только за мужа, но еще выходишь замуж за многочисленных родственников и в первую очередь за родителей мужа. Мне кажется, некоторые девушки недооценивают их роль. Ну и последнее, красота красотой. Пока умный, красивый и богатый жених спал, они много разговаривали с Джеком, рассказывали про свои отношения с родителями, ходили на вечеринки. Джек говорил о своем увлечении реставрацией мебели и желании создать свой бизнес, и боязни сказать правду отцу. И не заметили, как что-то возникло между ними. Тем более, что Джек был не менее умен, симпатичен и, наверное, не беден. Любовь к братьям – тема не новая. Но если это случается, то между братьями пробегает черная кошка. Но не в этом случае. Питер спал, а влюблялся в девушку брат Джек. Да и судя по тому, что Питер был влюблен в замужнюю женщину, наверняка он бы испортил жизнь бедной Люси. Так что все, что не делается, делается к лучшему. Ну и фильмы про Рождество, сказки, волшебство – это же женская тема. Мы ложимся спать с надеждой, что принц на белом коне обязательно появится в нашей жизни, а не можем понять, что нас много, а принцев мало, и на всех не хватит. И все-таки не могу внятно объяснить, что делает некоторые фильмы приятными, вызывающими желание просматривать снова и снова. Наверное, потому что не все поддается анализу, и не все можно объяснить в этой жизни. Можно долго рассуждать на эту тему, но соотношение бюджет и сборы говорит само за себя. На сегодня все. Всем пока.